жару. Поехали! Когда мы в клубе чиксы танцуют, пусть город знает, с кем он тусует. Встречайте прямо из Москвы. 2074 год, поганая молодежь поет всякую фигню. То ли дело мы пели в своем 2004-м. А ну давай, бабоньки! Не думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Aha. Детей убрали оттуда! Сейчас маты будут, капец! Черной молнией я стану для тебя. Черной молнией. Нихуя! Да ну нахуй! Ебаный в рот! Пиздец, граждане! Балконы! Балконы! Пронесло! Пронесло! Ёб твою мать нахуй! Сейчас разобью что-нибудь! Ой! Блядь! Ну это пиздец! Фух, нахер! Ёб твою мать! Стюардесса по имени Жанна, обожаема ты и желанна. Ангел мой неземной, ты повсюду со мной. Стюардесса по имени Жанна. На шагающих утят быть похожи не хотят, быть похожи не хотят. Не зря, не зря. Можно хвостик отряхнуть и пуститься в дальний путь, и пуститься в дальний путь. И природа хороша, и погода хороша, нет, не зря поет душа. Не зря, не зря. Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот, а куда не отстает. Sen de kilgin kaki. Meselkeler şimdi. Bakın be. Geldik. Aşık geldi. Sakalinat. İsa. Alişi? Şeytanımız şimdi. Oo. Идите сюда. На чайника. Что это такое? Что? Вот это вот что такое? Вот это вот что такое? Это подоконник. Околодник. Под окном что находится? Околодник. Подоконник. Околодник. Подоконник должен быть вровень со стенкой. Да, вровень должен быть. Или он должен немного выпирать.
Выпирать должен, да. Так он должен быть вровень со стенкой. Да, начальник. Или вровень. должен выпирать немного. Выпирать надо немного. Я говорю, как лучше будет, вровень со стенкой или чтобы выпирал? Вровень выпирать надо, начальник. Я говорю, у тебя один вариант. Фасовка.